Есть что-то магическое в женщине, которая перестала искать. Не потому, что она разочаровалась в любви или потеряла веру в мужчин, а потому, что нашла нечто более глубокое – себя. Она не гонится за вниманием, не пытается доказать свою ценность, не меняется под чужие ожидания. Она просто существует. И именно это делает ее непреодолимо притягательной. Мужчины часто зачарованы не внешностью, не идеальными формами, не умением соблазнять, а той внутренней силой, которая излучается из женщины, принявшей себя. Это не игра, не стратегия, не попытка понравиться. Это состояние, когда она больше не нуждается в ком-то, чтобы чувствовать себя целой. Она не просит любви, она ее излучает. Не требует внимания, она его заслуживает просто тем, что есть. Такая женщина не боится одиночества. Она научилась быть собой, слушать свои желания, уважать свои границы. Она не остается в отношениях из страха остаться одной, не терпит неуважения, не притворяется той, кем не является. Она не строит иллюзий, не верит пустым обещаниям, не цепляется за то, что не резонирует с ее душой. Она выбирает осознанно, не из нужды, а из избытка. Не потому, что ей не хватает любви, а потому, что она знает, настоящая любовь не требует жертв, не унижает, не заставляет сомневаться в себе. Она не соревнуется с другими женщинами. Ей не нужно быть самой красивой, самой умной, самой успешной. Она понимает, что настоящая сила не в сравнении, а в аутентичности. Она не пытается быть идеальной. Она позволяет себе быть живой, со всеми своими светлыми и темными сторонами. Она не боится показаться уязвимой, потому что знает, истинная сила рождается не в броне, а в способности оставаться собой, несмотря ни на что. Мужчина, встретивший такую женщину, чувствует это на глубинном уровне. Ему не нужно объяснять, почему он тянется к ней. Он просто чувствует, что перед ним не роль, не маска, не игра, а живой человек. Человек, который не пытается его изменить, не требует, чтобы он соответствовал ее ожиданиям, не спасает его от самого себя. Она просто позволяет ему быть. И в этом безоценочном принятии он обретает свободу. Свободу быть самим собой, не боясь осуждения или отвержения. Она не молчит из страха. Она молчит, потому что знает цену словам. Ее тишина не пустота, а пространство, в котором рождается истина. Она не заполняет паузы болтовней, не пытается произвести впечатление. Она просто присутствует. И в этом присутствии мужчина ощущает покой, который редко находит в шумном мире. Она не живет ради одобрения. Ей не нужно, чтобы все ее любили, чтобы все ее понимали. Она перестала подстраиваться под чужие ожидания, перестала извиняться за то, что занимает место в этом мире. Она говорит «нет», когда хочет сказать «нет», и «да», когда это истинное «да». Она не соглашается на крохи внимания, не довольствуется половинчатой любовью. Она знает, что заслуживает больше не потому, что она лучше других, а потому, что она уважает себя. Она не влюбляется в потенциал. Она не видит в мужчине проект, который нужно доработать, не пытается его исправить. Она принимает его таким, какой он есть, со всеми его слабостями и противоречиями. И если он не подходит ей, она не остается из жалости или страха. Она уходит не со злостью, не с обидой, а с достоинством, потому что знает,
Ее жизнь слишком ценна, чтобы тратить ее на то, что не приносит радости. Она не влюбляется в потенциал. Она не видит в мужчине проект, который нужно доработать, не пытается его исправить. Она принимает его таким, какой он есть, со всеми его слабостями и противоречиями. И если он не подходит ей, она не остается из жалости или страха. Она уходит не со злостью, не с обидой, а с достоинством, потому что знает, ее жизнь слишком ценна, чтобы тратить ее на то, что не приносит радости. Она не боится быть одной. Она научилась наслаждаться собственным обществом, находить радость в мелочах, слушать свой внутренний голос. Она не ищет спасителя, не ждет принца на белом коне. Она сама себе опора, сама себе дом. И когда мужчина понимает, что она не нуждается в нем, что она выбирает его не из отчаяния, а из желания, это меняет все. Потому что теперь он не чувствует себя обязанным, не ощущает давления. Он чувствует себя выбранным. И это самое сильное чувство, которое может испытать мужчина. Она не спешит. В мире, где все торопятся, где любовь часто сводится к мгновенным сообщениям и поверхностным связям, она позволяет себе медленность. Она не открывает свое сердце первому встречному, не отдает свое тело, чтобы заполнить пустоту. Она дает себе время узнать, понять, почувствовать. И когда она в Файнерле раскрывается, это не механический акт, а священный дар не тому, кто просто хочет ее заполучить, а тому, кто готов ценить ее глубину. Она не борется за внимание. Если мужчина не видит ее, она не начинает кричать громче, не пытается доказать свою значимость. Она просто отступает, не чтобы наказать, а чтобы вернуться к себе. И это заставляет его задуматься, что он теряет, принимая ее как должное, что он упускает, не замечая ее света. Она не стремится быть особенной. Она просто цельная. Она не пытается соответствовать стандартам красоты, не гонится за успехом, не доказывает свою ценность. Она знает, что ее достаточно не потому, что она совершенна, а потому, что она настоящая. И это магнетизм, который невозможно подделать. Она не боится своих эмоций. Она позволяет себе злиться, грустить, радоваться, без стыда, без оправданий. Она не прячет свои слезы, не притворяется сильной, когда ей больно. Она живет полно, глубоко, честно. И мужчина, который готов быть рядом с такой женщиной, должен быть готов к этой честности. Готов увидеть ее не только в моменты радости, но и в моменты слабости. Готов принять ее целиком, со всеми ее противоречиями, страхами, мечтами. Она не ищет того, кто дополнит ее. Она ищет того, кто уважает ее целостность. Того, кто не боится ее силы, кто не пытается ее принизить, кто готов идти рядом, а не впереди или позади. Того, кто не будет гасить ее огонь, а будет греться у него. Того, кто не станет ее спасать, а будет поддерживать ее в ее собственном пути. Она не цепляется за прошлые раны. Она не позволяет им определять ее будущее. Она учится на своем опыте, но не живет в нем. Она не боится начать заново, не боится остаться одной, не боится быть непонятой. Потому что она знает, настоящая любовь не требует жертв. Настоящая любовь – это когда двое выбирают друг друга каждый день. Не потому, что им некуда деться, а потому, что они хотят быть вместе. Она не просит любви,
она ее притягивает. Не потому, что она идеальна, а потому, что она живая. Не потому, что она соответствует стандартам, а потому, что она свободна. И мужчина, который готов к такой свободе, готов к настоящей близости, не к зависимости, не к контролю, а глубинной связи, где двое могут быть собой, не боясь потерять друг друга. Если ты узнаешь себя в этих словах, если они резонируют с твоей душой, значит, ты уже на пути. Пути к себе. К той женщине, которая не нуждается в ком-то, чтобы чувствовать себя полноценной. К той, которая не боится быть уязвимой, потому что знает, ее сила не в броне, а в способности любить себя и других, безусловно. И когда ты обретешь это состояние, ты увидишь, как изменится мир вокруг тебя. Мужчины начнут смотреть на тебя по-другому. Не потому, что ты стала красивее или успешнее, а потому, что ты стала видимой. Видимой не для всех, а для тех, кто готов увидеть тебя настоящую. Для тех, кто не ищет идеал, а ценит реальность. Для тех, кто не боится твоей глубины, твоей силы, твоей правды. Потому что женщина, которая перестала гнаться, начинает притягивать. Не силой, не манипуляциями, не игрой, а просто тем, что она есть. И это самое сильное оружие, которое может быть у женщины, ее собственная аутентичность.